Я педагог дополнительного образования Литвинова Людмила Николаевна из детского центра дополнительного образования «Искра». Сегодня мы с вами попробуем сделать магнитик на холодильник. Многие детки не очень хорошо вырезают ножницами, и поэтому сегодня мы с вами попробуем сделать вот такого синего кита на холодильник. Попрактикуемся в вырезании. Для этого нам нужен любой тонкий бытовой картон. Мы на нем рисуем ту фигурку, какую мы захотим, из которой захотим сделать магнитик. Вот на данный момент у нас кит. Ну, чтобы ускорить процесс, я заранее нарисовала, вырезала, и всем нужно сделать 3 таких фигурки. Когда сделали одну, вырезали, потом ее укладываем опять на картоночку, обводим и вырезаем. Я вам покажу, таких 3 кита надо сделать. Покажу, как мы вырезаем. Сначала отрезаем лишнее, чтобы нам не мешало приблизительно. Вот форму. Спокойно, быстренько отрезаем все лишнее, что нам мешает. Убираем. И теперь уже более старательно начинаем аккуратненько по контуру вырезать. И опять отрезаем лишнее, чтобы нам не мешали эти кусочки двигаться, чтобы они нам не заслоняли обзор. И вот таким способом мы вырезаем всего кита. Я этого делать не буду, я вам показала основное. Вот я заранее вырезала 3 кита. Теперь, так как картон у нас тоненький, более толстый мы не можем взять, потому что он тяжелый для вырезания, а вот тоненький как раз. Но наш магнитик должен быть толстенький быть, поэтому нам нужны 3 формы. Теперь эти 3 формы мы склеиваем клеем. Любым, можете ПВА, можете более густым прозрачным клеем. Вот я склеила фигурку заранее. Промазываете все здесь и склеиваете. И эту фигурку склеенную кладем под пресс, для того, чтобы она у нас осталась ровная. Вот. После того, как она хорошо высохнет, мы начинаем раскраску. Для этого мы берем наши любимые краски. Гуашь, акварель, кому что нравится. И основа у нас белый фон. Сначала белым фоном мы раскрашиваем практически всю свою фигурку. Вот. Приблизительно. Потом начинаем добавлять синий цвет. Вот спинка кита, она более темная. Накладываем темный. Потом начинается немножко у нас переход цвета. Это очень интересно, когда краска переходит с одного цвета на другой. Мы хозяева, мы сколько хотим, столько и добавляем. Можем сделать более яркого или более светлого. Определяем линию плавников, живота, рта и глаза. Вот. Определив, уже мы теперь более спокойно в одном направлении аккуратненько начинаем раскраску.
животик кита делаем полосатенький. Ничего страшного, если у кого-то сразу не получится. Все можно подкрасить, все можно исправить. Немножко более чистой кисточкой размазываем цвет. Чуть рот оформляем белым. Животик добавляем то белый, то более темный цвет. Зависит уже от вашего желания, какой у вас кит. Какой вам хочется оттеночек сделать. Вот у плавничка сначала потемнее, так же как и на спинку. Потом светлее. Добавляем. Вот этот процесс мне очень всегда нравится, когда от тебя зависит, какие оттенки получатся на нашем ките. Плавничок еще светлый цвет. Он ровно синий, и если мы совсем не будем делать оттенки, мы совсем не увидим, где у нас живот, где плавник. Будет он у нас совсем неинтересный. Подкладываем под нашего кита картоночку, иначе мы весь стол измажем. Ну вот, примерно так, убыстренными темпами у нас получился наш кит. Подправляем форму рта, глаза, зрачок лучше сделать черный. Берем черную гуашь. Если у кого-то не получается делать точки маленькие, можно воспользоваться кисточкой, взять и покрасить конец кисточки и просто вот так нажать. И вот получается аккуратный круглый глаз. И немножко еще вот здесь оттеню. Теперь начинается самое интересное. Мы будем делать звездного кита, поэтому он у нас весь будет в звездах. Также берем конец кисточки и делаем
точки белой красочкой наносим на кита свои звезды. Разного они получаются, разного размера. Сначала большие, потом поменьше. И кончиком кисточки начинаем выводить лучики. Вот такие у нас звездочки получаются. Где-то просто немножечко размыть цвет. Сделать как бы мини-галактику. Такой у нас звезда с Орионом. Чтобы опять добавить беленький цвет побольше. Еще мы беленькую точечку добавляем в глаз. Таблик света. Вот так вот, таким образом мы украшаем своего кита. Количество ваших звезд, ну, это как вам нравится. Делаем в разных местах. Я вот сейчас постараюсь поспешить немножко, чтобы не затягивать. А уж вы немножко потрудитесь. Вот так вот. После того, как у нас краска высохнет, мы должны закончить свою, довести до окончания нашу работу. Если где-то мы хотим сделать Млечный Путь, немножечко вот добавим белого, чуть-чуть еще осветлим. Лучики звезд. Можно сделать ветер солнечный. Вот так вот, да? Вот примерно вот такая работа у нас получается. Вот уже высушенный кит. Мы берем магнит. Вот у меня ленточка магнитная, магазинная, самоклеющая. Но можно использовать и старый магнит. Вот у меня просто открепляется беленький кусочек и вот сюда приклеивается. Все, эта фигурка у вас будет хорошо держаться на вашем холодильнике. У кого нет такого магазинного магнита, можно взять старый магнит, отрезать кусочек, который уже вам надоел или выцвел, и также сделать магнитик. Вот примерные магниты, которые делали дети из нашего кружка. Вот. То есть формочку вы можете сделать любую, какая вам нравится, какая подходит к интерьеру вашей кухни, и украсить ваш холодильник. Удачи!